Как мы чихаем? Загадки нашего организма. Этот необычный рекорд потряс всю Америку. Впрочем, 12-летней рекордсменке не дано было купаться в лучах славы. Она была слишком занята. Она была занята тем, что непрерывно чихала. Она чихала с такой частотой, что кто-то из домашних назвал ее чихание пулеметным. Это началось в октябре, после жестокой простуды, и продолжалось уже несколько недель. В разгар ее непонятной болезни семейный врач подсчитал, что она чихала каждые 3,5 секунды. Иными словами, 12 тысяч раз в день. Слух об удивительном скорострельном чихании маленькой Лорен Джонсон дошел до журналистов. Перекочевал на страницы газет, обошел весь мир. И в начале ноября девочку пригласили на телевидение. Ее показали всей Америке, а потом ее тут же в студии осмотрел приглашенный на передачу врач. Он высказал предположение, что непрерывное чихание Лорен – просто разновидность известного в медицине синдрома Туретта, нейрологического заболевания, основным признаком у которого является непроизвольный тик. Но тиков-то у девочки не было, и когда ее по возвращении домой показали другому врачу, тот взял у нее из горла пробу и обнаружил стрептококки и поставил уже другой диагноз – пандас. К сожалению, через несколько недель странный чих прошел. Почему, к сожалению? К счастью, еще через несколько недель странный чих прошел. То ли сам по себе, то ли благодаря антибиотикам. И 4 декабря 2009 года американская печать торжественно известила нацию, что Лорен Джонсон выздоровела и снова пошла в школу. Тем не менее, загадка ее болезни осталась неразрешимой. Хотя у нее не оказалось синдрома Туретта, но и термин «пандас» мало что объясняет. Термин этот, кстати, не имеет никакого отношения к очаровательным черно-белым медвежатам по имени панда. Английское «пандас» – это аббревиатура слов «pediatric», «autoimmune», «neuropsychiatric disorder associated with streptococcus» или по-русски «аутоиммунное нейропсихиатрическое заболевание, связанное со стрептококками». Этой аббревиатурой некоторые врачи на Западе стали в последнее время называть любой случай внезапного проявления у детей какого вида невроза, навязчивых состояний или действий, или уже упоминавшегося выше синдрома Туретта. Если эти признаки проявляются при наличии в горле некого особого вида стрептококков, конечно же. Поскольку принятая нынче медицинская доктрина предписывает врачам применять антибиотики при любом обнаружении стрептококков, то Лорен Джонсон лечили антибиотиками. А поскольку ее навязчивое дыхание прекратилось, то мнение о том, что навязчивое дыхание подпадает под определение пандас, тоже как бы подтвердилось. Однако, правильно говорили древние, что не всегда после этого доказывает, что вследствие этого. После антибиотиков это не значит впоследствии пандас. Дело в том, что само изобретение некоторыми врачами синдром пандаса на проверку оказывается весьма и весьма сомнительным, поскольку никакие исследования не обнаруживают той связи между аутоиммунностью, навязчивыми состояниями и стрептококками, которая объясняется главным признаком этого синдрома. Поэтому большинство врачей считает, что такое выделение каких-то особых стрептококковых, тиковых или неврозов в особый синдром неоправданным, и нынешнюю международную классификацию болезней термин пандас в качестве отдельной болезни не включен. Так что приступ затяжного чихания у Лорен Джонсон нельзя списать на стрептококки. Тем более, что Лорен не одинока. В истории зафиксированы и более эффектные чихательные рекорды, не имевшие, однако, никакой связи со стрептококками. Лорен, как мы видели, чихала всего, в кавычках, 2 месяца подряд. А вот ее сверстница, 12-летняя Триш Рэй из-под Бирмингема, это в Великобритании, чихала целых 153 дня к ряду. Через каждые 15 секунд, и за это время она успела чихнуть в общей сложности около 900 тысяч раз.
17-летняя Джун Кларк из Майами, это в США, чихала 167 дней подряд. В абсолютный рекорд чихания, да, абсолютный рекорд чихания принадлежит англичанке Донни Гриффитс, которая судорожно чихала целых 978 дней. Начиная с 13 января 1981 года по 16 сентября 1983 года. Правда, лишь раз в минуту, и под конец уже, да, даже раз в 5 минут. И за один лишь первый год своих мучений она чихнула более миллиона раз. Потом считать уже перестали. Известны также многочисленные случаи менее длительных приступов чихания, и в большинстве из них удавалось установить, что они вызваны аллергией на пыльцу растений и другие раздражители. Впрочем, некоторые приступы были вызваны психогенными причинами. У одного ребенка навязчивое чихание возникло, когда его несправедливо перевели в группу отстающих. И прошло, когда его вернули в успевающие. А упомянутая выше Джун Кларк начала безудержно чихать после операции на почках, опасаясь осложнений, и она была вылечена серией слабых электрических импульсов. Все эти интересные и загадочные в своем разнообразии данные явно заставляют нас пристальнее присмотреться к самому чиханию. Что это за штука? Какая такая причина вдруг заставляет нас, вроде бы ни с того ни с сего, непроизвольно и со страшной силой напрягаться, застывать на месте, закатывать в ожидании глаза, а потом, наконец, блаженная минута, разразжаться жутким, чудовищным, оглушительным апчхи, сотрясающим все наше тело и выдавливающим из глаз невольные слезы, и из носа, и изо рта такие же невольные брызги. Что? В Древней Греции предполагали, что чихать заставляют нас боги, когда хотят подтвердить истинность наших или чужих слов. Так Телемах чиханием подтвердил справедливость слов своей матери Пенелопы, сказавшей женихам, что ее муж уже вернулся. А вот в Китае считали, что человек чихает, потому что кто-то говорит о нем за его спиной, причем чихает единожды. Если о нем говорят хорошо, и много раз подряд, если о нем говорят плохо. В Индии чих перед началом какого-нибудь дела рассматривается как дурное предзнаменование. А вот в средневековой Европе вообще видели в чихании угрозу жизни, и потому немедленно говорили чихнувшему: «Боже, тебя сохрани». Напротив, зулусы верили, что чих производит вселившиеся в них духи предков, тем самым защищая их от сглаза. Впрочем, великий Аристотель утверждал, что к добру лишь чих в дневное время, тогда как ночью он всегда к дурному. В общем, так или иначе, но чихание повсюду и всегда связывалось с потусторонними силами и имело, стало быть, некий возвышенный характер, пока не пришла наука и все не испортила, как обычно. Грубо заглянув человеку в носоглотку и повозившись там какое-то время, наука безжалостно низвела великий чих с большой буквы с его былого престола и дала ему весьма прозаичное объяснение. Когда в носовую полость, сказала наука, попадают посторонние частицы, пыль, частицы грязи, пыльцы или споры растений и тому подобное, они раздражают чувствительные волосики внутри этой полости. Это вызывает возбуждение и так называемых тучных клеток, мастоцитов в носу. И они начинают выделять химическое вещество гистамин. Появление гистамина порождает цепь биохимических реакций, благодаря которым наш мозг в конце концов замечает, что в носу происходит что-то нехорошее. И тотчас через определенные нервы приказывает легким глубоко вдохнуть, языку чуть приподняться к небу, рту чуть приоткрыться, а дыхательным мускулам сильно сжаться. Все это вместе
производит к сильнейшему выбросу воздуха из легких, причем воздух идет в основном через нос, потому что рот прикрыт приподнятым языком. Выброс этот настолько силен, что воздух вылетает почти с автомобильной скоростью – 75 км в час. И это по самым скромным оценкам. А по максимальным они приводятся на стенде чихания во Всемирном музее здравоохранения в Берлингтоне, штат Иллинойс, около 150 более часов в час. Так что попытки удержать чихание, пожалуй, заранее обречены. Хотя антигистаминовыми препаратами его остановить все-таки можно. Неудивительно, что этот напор вызывает тот громогласный трубный звук, который мы пытаемся передать отдаленно на него похожим словом «апчхи». Началом этого слова имитируя звук судорожно втягиваемого в легкие воздуха, а окончанием звук его оглушительного выброса. Между прочим, сказанное позволяет понять, почему все рекордсмены затяжного чихания могли все-таки отдыхать от чиха, когда спали. Во время сна все мышцы нашего тела словно парализованы, никакой нервный сигнал не может привести их в действие. Зато, когда мы бодрствуем, мозг всесилен, и чих берет свое, воздух извергается наружу. А при прохождении такого бешеного воздушного потока через носовую полость вместе с ним, понятно, выбрасывается вон и все частицы раздражителя, что, собственно, и было задачей чиха, которому наплевать, в чей ни в чем не повинный нос эти частицы теперь попадут. Теперь понятно, почему затяжное чихание во многих случаях связано с энергетически повышенной чувствительностью к различным частицам раздражителя. Можно даже попытаться объяснить и такой феномен, как утреннее чихание, когда человек, восставшись, так сказать, от сна праведного, и вдруг принимается первым делом энергично и много раз кряду чихать, заставляя родных подать в панику, уж не простудился ли болезный. Как говорят опытные врачи, причина на самом деле иная. Видимо, ночью волосики носовой полости тоже отдыхают, работают медленнее, чем днем, так что за время сна в носу накапливается много частиц раздражителей. Для иных людей слишком много. Вот они и начинают трудовой день с прочистки заспавшегося сна. Но как объяснить психогенное чихание? Джон Кларк. Или того тщеславного мальчика, которого мы упоминали выше. Да. Впрочем, и самое обычное, так сказать, нормальное чихание тоже имеет свои странности. Ну, например, на одной из научных конференций несколько участников, сидя в кафе, разговаривали о своих чихательных привычках. И неожиданно оказалось, что четверо из них всегда чихают, попав из сумрака на яркий свет. Находившийся тут же специалист по чиханию профессор Роберто Паган тот же возбудилась. Но это же страшно интересно, я никогда об этом не слышала. И результатом этого интереса и дальнейших исследований стала в 1979 году статья Паган и трех ее соавторов, в которой описывалась новая разновидность чихания и вводилась очередная чихательная аббревиатура. На сей раз ACHOO – Autosomal Dominant Compelling Helio-Ophthalmic Outburst Syndrome. Аутосомный доминантный синдром гелиоофтальмического приступа чихания, что иногда произносят по ошибке как акхуизм, и что в сущности означает просто чихательный рефлекс на свет. Впрочем, по-настоящему новым оказалась в данном случае только аббревиатура, потому что, как выяснилось позднее, этот рефлекс впервые писал еще в 1969 году Эверетт, а первым упомянул вообще Аристотель. Тем не менее, Коган и ее коллеги углубили понимание этого феномена, показав, что он проявляется у 18-35% людей, причем чаще у белых, чем у цветных. И вдобавок еще и имеет генетическую природу. Слова «аутосомный», «доминантный» как раз и означают, что данное свойство вызвано сбоем в каком-то гене одной из неполовых аутосомных хромосом и передаются по наследству. Причем наследуется в данном случае не только склонность к неконтролируемым приступам чихания под воздействием света, как описывает
Поган, но и ее коллеги, но даже число чиханий в каждом приступе. В одной семье все чихают, попав на свет 3 раза, в другой 8. А нашлась семья, где, выходя на свет, все чихают ровно 46 раз подряд. Почему? Непонятно. Английский врач Джеральд Флэк высказал предположение, что неожиданное попадание света на зрачки вызывает слезы, которые проникают в верхнюю часть носовой полости и раздражают там слизистую. Но какая же в этом генетика? И что, число дыханий зависит от количества слез? По другой, более правдоподобной гипотезе, все дело во взаимосвязи и взаимодействии нервных центров мозга, принимающих сигналы органов чувств и отдающих сигналы мышцам тела. Во всяком случае, говорит гипотеза, имеет место взаимодействие между зрительным центром, куда поступает сигнал о резком усилении интенсивности света, и центром, отдающим сигнал лицевому нерву, который управляет движениями лица и носа. Эта гипотеза представляется более правдоподобной, потому что такие же приступы чихания часто вызываются другими неожиданностями. Например, внезапным вдыханием холодного воздуха или внезапным проявлением сильного запаха. Так что всем этим внезапностям можно дать единое объяснение. Всякое неожиданное и сильное раздражение какого-нибудь нерва, несущего информацию в свой зрительный, обонятельный и тому подобный центр мозгу, передается посредством такового взаимодействия в центр, который управляет лицевым нервом. Впрочем, и тогда остается необъяснимой загадка, почему же в случае света каждая семья чихает строго определенное число раз. В общем, даже в простом апчхи есть много странностей и загадок. В нем есть своя глубина и свои тайны. Перефразируя известное выражение, чихание имеет много гитику. Расскажем под конец о самой забавной. Ее обнаружили и описали в журнале медицинской генетики в 1989 году два кувейтских врача – Ахмед Тиби и Кисем Аль-Салях. Напоминая, что в начале своей статьи историю открытия Ачху, и затем пишут: мы хотим сообщить здесь семейную историю другого чихательного расстройства, точно так же передающегося по наследству аутосомно-доминантным путем, но провоцируемое не светом, а перенаполненным желудком. У обнаруженного нами пациента всякое переполнение желудка немедленно вызывало 3-4 неконтролируемых чихания. Та же особенность, по его словам, свойственна 3 его братьям, одной из 2 сестер, отцу, дяде, сыну и дедушке. Наш пациент заинтересовался этой семейной особенностью после того, как его дочь в возрасте 1 года тоже обнаружила ее, и тоже лишь после того, как ее желудок был набит до отказа. Как правило, все в семье чихали при этом 3-4 раза, но в отдельных случаях это достигало 15. Авторы заключили, хотя в научной литературе мы не встречали упоминания о таком феномене, но в беседах с коллегами сумели выяснить еще 3 аналогичных семейных случая, и поэтому полагаем, что это не такой уж редкий феномен. Мы надеемся, что дальнейшие исследования могут понять, сколько из нас страдает такими неконтролируемым чиханием после сытной еды и почему. Как вы, наверное, уже догадались, этот вид чихания тоже немедленно обзавелся своей аббревиатурой. Его придумала канадская специалистка по генетическим заболеваниям Джудит Холт. И звучит оно по-английски «cessation» – чихообжорство, потому что составлено из 2 слов «sneeze» – чихать и «satiation» – пресыщение. Но сама Джудит Холл в своей веселой статье расшифровывает его с насмешливой псевдонаучной серьезностью, как «sneezing non-controllably at a tune of indulgence of the appetite a trait inherited and ordained to be named». Что-то вроде неконтролируемое чихание, являющееся мелодией потворства аппетиту и наследственной особенностью, предопределенной получить свое название. Она призывает всех нас расспрашивать друзей и знакомых в поисках других, еще неизвестных видов наследственного чихания.
Я могу только присоединиться к этому призыву, подчеркнув, что в случае удачи вы можете увековечить свое имя, придумав своей находке звучную аббревиатуру. А кстати, не является ли еще одной странностью чихания, что все время его сопровождают какие-то аббревиатуры?